Добрый день, наши уважаемые зрители! Позвольте от лица Музея музыки и фольклора народов Якутии поздравить вас с Днем работника культуры. Сегодня в течение рабочего дня мы будем показывать вам наши видеоэкспонаты. И первым мы расскажем вам о Марке Николаевиче Жиркове, основоположнике профессионального музыкального искусства в Якутии, известном композиторе, фольклористе, музыковеде, дирижере, общественном деятеле. Он родился в 1892 году в городе Вилюйске в семье казака-переселенца. В 1933 году правительство республики направляет талантливого организатора и руководителя художественной самодеятельности, автора популярных песен, исполнителя и собирателя якутских народных песен в Московскую государственную консерваторию имени Петра Ильича Чайковского. По возвращении на родину Марк Николаевич весь отдается профессиональному музыкальному искусству. Им был создан Государственный национальный хор при Якутском драматическом театре. Самый большой успех выпал на оперу «Джолурьер Нюргунбатур», совместный труд Марка Жиркова и Генриха Литинского. По сей день идеи Марка Николаевича претворяются в жизнь. Выросли новые поколения деятелей искусства. Его произведения стали маяком для последующих поколений якутских композиторов и музыковедов. Своей многообразной деятельностью Марк Николаевич Жирков снискал глубокое уважение всего якутского народа. Далее последует наш видеоэкспонат. Пожелаем вам приятного просмотра. Марк Николаевич Жирков. Особое значение для каждого народа имеет имя основоположника, основателя профессионального музыкального искусства, создателя первых масштабных произведений. Марк Николаевич Жирков родился в городе Вилюйске Вилюйского округа Якутской области в казачьей семье. Это был 1892 кризисный для всей России год. Страна находилась в жесточайшем экономическом упадке. Центр Вилюйского округа Якутской области, город Вилюйск, с середины XIX века стал одним из главных мест политической ссылки. По этой причине немалую часть населения составляли служилые люди, казаки. Отец Марка Николаевича, Николай Семенович Жирков, имел чин урядника. Дополнительно преподавал в школе. После отставки работал писарем в местной администрации. На сохранившейся фотографии Николай Семенович зафиксирован в довольно пожилом возрасте. За густой белой бородой мы видим большие выступающие скулы, высокий открытый лоб, большие широко расставленные глаза, широкий нос. Нет никакого сомнения, что человек имеет метизированный тип лица. Дед композитора жил 90 километрах от города Вилюйска. В селе Намцы Верхонюйского улуса Аласе Даркалах ден Хурлайдер. Ха, умит тревиш. Ола тревит ала хирим мо холобра. Элбаты гнах манавиш хирим. Манны төрүттер ман олар бут тревит. Хатып агайын индианаты. Манны бир үлелир худогоню голлах ман журепте. Ол гаманна келем выставкалабыта. О выставкалабыта келем мен хорда калай дем каандан. О жарамын били выставка халытын көрөм демин көңүлүтен театртан табарыстардан калдырын корбун репетициялаң мен ол ахыллыга баран келем дем онду барт. Онна шемен урупа парды. Нурудна паят. О кадан капчатын яра болодя. Да мен мажурко бай мама dedi. Хана жол бустан түстө дедим мен. Мен биде тугары көрдүн ажар бу хана бар. Кто хунагай махана иде, оны капсада. Дор, мия ыдар эде. Интига хурuyangын де. Онтон дека тебен үтүге бараксана ая кономаран үчөй багаты суруян төрүттөн орон инден ыппыт. Хананай мак боларын. Onu көрем барам мен
О, дүйін дағаны, мен хана бұтым бире, бұл хағай мақтақ болан хақы музыкатты тағылыстаға де. Донтан намға ол үйәе бүліге тамалакан дейір бар. Эти суруячы Афанасий Федоров, онна эти семен тидевіш урупап түрәбіш шиддер тамалакан дейір. Ол болана hemen tiydeviz surgar jamanlık evit. Tamalakan jaktарын Dokuska dekitten kelbik ki Dordus diyen ol attılar evit soraklar Dorduska diyen eteller. Ol Tamalakan jaktарын dabdıy diyen ki bilgi türevi baltın kergen olan baltara köşte ahirge namga biri güdüye turar darkıla ağlaska tiyen oluq suyan ol siri solan burdu gıhan ığal bualan olur buttar evit. Ol inelere haka, oto kedi ki bolana hahak diyen huryalar bolman baka kime bildi ve bolla. Ol darkılaq diyen alaska semene soğanyor olur buttar diyen, ol kendiki semenes darkılağa diyen attan buta, evet sömüyen darkılağa diyen eteller bili bulurgılı simyon diyen eter botu hemen diyen. Onun attan buta evit, ondan tuaqta aktır evit. Kastada oğulun muttar, onna bastakı oğullara hakalı bardırgası istapan diyen evit. Hakalı attağı evit oğuluk. İkkis oğula Nikolay Semenoviç Yurkov diye. O familiyete urkutum bilbetim Nikolay diyen muhulura. Ol namgolor doktoruna Nikolayev diyen Karakozaveş kelen büyük hın kıstabı devit. Onna ol ruhun ol çorotçulatınları oğlu Nikolay Semenoviç'i bu kuvağa ağarga soruya güverip bit. Ol ondan bu Karakozaveş köhen abut, köhen aspitler atırga. O kanitten Nikolay Semenoviç ıladda büyük oraya kirer. Onna tabi kahakkat okuturan kahak bolan alın. Николай Семенович хорошо говорил на обоих языках. На досуге он любил петь, знал много якутских и русских песен. Кроме того, он мастерски исполнял таюки, запевал на праздниках асухой и даже был сказителем эпоса Аланхо. Мать композитора, Прасковья Михайловна Кондакова, тоже была казачьего роду. Таким образом, Марк появился на свет уже в сложившейся ситуации взаимодействия двух культур. Дефицит в образованных людях в якутском казачестве стало причиной создания казачьих школ. Становление школ было тяжелым. В Вилюйске казачья школа начала свою стабильную работу в 1847 году. Но только спустя полвека, в 1897 году, благодаря стараниям учителя Петра Хрисамфовича Староватова, она была приведена в надлежащий вид. Если до 1897 года казачья школа мало чем напоминала школу, то в 1899 году, к моменту поступления Марка Жиркова, она была более-менее по тем временам оснащена учебной литературой и материальной базой. Отучившись положенные 4 года в Вилюйской казачьей школе, по настоянию родственника, работавшего в реальном училище Мануила Жиркова, 11-летний Марк едет учиться в Якутск. Реальное училище открывало перед способным мальчиком громадные возможности. Есть желание, а есть возможности. Плата за обучение была высокой. Интернат не был предусмотрен. Обязательным требованием от обучающихся было наличие форменной одежды. Многодетная семья Жирковых, к великому сожалению всех его членов, не смогла потянуть столь затратный проект, как обучение Марка в дорогостоящем реальном училище. Осенью 1906 года Марк вернулся в родной Вилюйск. Но реальное училище подарило Марку Жиркову определившие его будущую деятельность вещи, знание нотной грамоты и умение играть на всех доступных в то время музыкальных инструментах. Особенно Марк любил свою скрипку, некогда подаренную ему другом семьи Прокопием Николаевичем Поповым. В 1907 году в Вилюйске открылось 3-летнее высшее начальное училище.
Марк незамедлительно поступил туда. В этот период тяга к музыке только возрастает. Он становится правой рукой своего учителя пения Ивана Павловича Лукина. Бывший штабс-капитан Лукин организовал в училище хор, которым иногда руководил курсант Жирков. Вскоре по инициативе юного Марка Жиркова в Вилюйске зазвучал струнный ансамбль. В нем участвовали жители Вилюйска и полицильные. Состав ансамбля был следующий: 2 скрипки, 1 цитра, 2 балалайки, 4 гитары. Это был первый инструментальный ансамбль в Якутии. Казалось бы, какую музыку можно исполнять со столь негустым и странным составом инструментов? Но список авторов впечатляет. Это Штольц, Слонимский, Брамс, Чайковский, Монти и Дунаевский. После окончания училища в 1910 году Марк Николаевич начинает трудовую деятельность в 2 местах: писарем в окружном управлении города Вилюйска и учителем пения в школе. В качестве учителя пения Марк Жирков проработал до 1917 года. Как только Марк начал работать, отец построил для него новый просторный дом. Сейчас он имеет адрес улица Аржакова, 17. В этом доме Марк Николаевич жил с женой Поликсинией Алексеевной Винокуровой с 1918 года по 1933 год. Двери молодых Жирковых всегда были открыты для гостей. Подолгу останавливались у них родственники, друзья с нослегов, друзья друзей. С 1920 года Марк Николаевич погрузился в секретарскую работу новой власти. Секретарь Общества безопасности, Земельного управления, Народного комиссариата, Революционного комитета, заведующий распределительным отделом окружного продкома, секретарь Наркомторга и Якутторга, секретарь управления делами, экономист-плановщик, член пленума и президиума Вилюйского райсовета. Марк Николаевич всецело предавался творчеству. Он был главной фигурой в организации досуга населения. В 1920 году в Вилюйске образовался Дом народного творчества. Жирков, как председатель этого дома, в организации этих кружков принимал непосредственное участие, а также сам руководил музыкально-эстетической секцией. Туда входили хор и оркестр, созданные Марком Николаевичем еще в 1909 году. Общее развитие культурного просвещения в городе требовало и обогащения всего репертуара местного оркестра. Неудивительно, что именно в этот период Марк Жирков стал активно сочинять музыку. В 1925 году на партийной конференции Якутии было принято решение об образовании Национального театра. Встал вопрос о подготовке кадров. Более 20 человек были направлены на обучение в театральные заведения страны. И вот в 1933 году правительство Якутии приняло решение направить перспективного, активного деятеля художественной самодеятельности из Вилюйска на обучение в самое авторитетное музыкальное заведение России – Московскую государственную консерваторию имени Петра Ильича Чайковского. Жизнь Марка Николаевича разделилась на 2 части – до консерватории и после нее. В историко-теоретическом факультете консерватории для Марка Жиркова разработали индивидуальный учебный план с учетом его подготовленности. 3 года целенаправленного обучения в классе крупнейшего теоретика профессора Иосифа Исааковича Дубовского прошли незаметно. И вот в 1936 году республика получает своего первого профессионального композитора. За плечами 44-летнего Марка Николаевича было всего 3 года обучения композиторскому мастерству, но огромный организаторский опыт. Отныне он принадлежал не только себе, отныне он был частью новой главы в истории Якутии – профессиональной музыки. Первым делом Марк Николаевич организует государственный хор. В первый же театральный сезон хор дал 261 концерт.
Лучшие участники хора по рекомендации Марка Николаевича были направлены на обучение в центральные учебные заведения. О работе с хором он позже напишет. В первые годы существования Якутского государственного национального хора приходила в хор преимущественно колхозная молодежь, участвовавшая в сельской художественной самодеятельности и приносила с собой песенное творчество народа, которое записывалось мною, подвергалось мелодической и гармонической обработке и включалось в репертуар Якутского государственного хора. В этих папках рукописей Жиркова там есть его записи, где он так скрупулезно написал, от кого и когда были написаны эти мелодии. Многие песни были там записаны от народа, просто они, вот участники хора, там Екатерина Захарова, да, Нагородова, Егорова, Местников, вот они записывали или приходили пели, а Жирков записывал. Вот. Ну, есть среди них и авторские. Вот, например, Екатерина Захарова считалось, что она была очень талантливой, да, у нее были свои мелодии. Народная песня всегда оставалась для Марка Николаевича основой его творчества, его душой и неисчерпаемой сокровищницей для претворения творческих замыслов. Песни он начал собирать и записывать еще в годы работы с самодеятельностью Вилюйска. Всего он записал 450 напевов. Из этого числа 100 песен были обработаны композитором Григорием Лобачевым и составлены в рукописный сборник «100 якутских народных песен». Жирков привлек московского композитора Григория Григорьевича Лобачева, который вот написал аккомпанемент к этим песням. Вот эти аккомпанементы, конечно, сделаны очень мастерски. У якутских песен народных много повторяемости. Да? В принципе, там одна фраза берется, и она как бы все время варьируется. Да. И Лобачев здесь очень как бы искусно пишет такой вот аккомпанемент через разнообразие, которого вот раскрывает содержание этой песни. При жизни автора в 1948 году был издан всего один сборник «Якутские песни», в которые вошли 25 песен. Второй сборник вышел на свет в 1958 году под редакцией Мазаева. В него вошли 23 сольные песни и 9 хоров с текстом на 2 языках. Молодой режиссер театра Василий Местников с большим энтузиазмом взялся за воплощение якутского эпоса «Олонхо» на театральной сцене. Уже в 1937 году на сцене появился спектакль «Туяра Мако» по драме Платона Алексеевича Аюнского. Сюжет с Туяра Майко является центральной легендой крупнейшего в эпическом наследии народа Саха Олонхо Нюргун-Ботур Стремительный. Спектакль «Туяр Мако» стал первым эпосом, перешедшим из театра одного актера, то есть из творчества Аланхасута, в массовое зрелищное представление. Постановка спектакля вызвала большой интерес со стороны общественности, но сценическая жизнь Туяра Мако была короткой. Неожиданно в 1938 году был арестован автор пьесы Платон Аюнский. Спектакль сняли с репертуара. Он оказался под запретом. В 1940 году Местников вновь обратился к теме эпоса. На этот раз он поставил на сцене театра уже полную версию Олонхо «Нюргун-Батур Стремительный» по записи известного Аланхасута Аросина. Либретто к драме написал Дмитрий Кононович Сивцев, Сурнамаллон, с участием самого режиссера. Музыку к драме написал композитор Марк Николаевич Жирков. Тölдön Сыллаққа Нюргун Батыру білу операны сұр ярылар Василий Васильевич Местников сорына моллаңа тейбет. Жадар Василий Васильевич әппет сорына моллаңа либретте тағыры ереді. Опер тұру әрігінде өтті. Ба,
Музыка таки мурьяри дебит. Бики бар дебиттер. Tabii ki Николаев санка да хәҗәп. Квартирия хәҗәп кеме булу. Курдар сене хор. Онтан ара мин аның скырга калыгам дебит. Окейни. Инде хөбелес биттер онтан агал бит. Ара хорны болланды хун кетти ди. Ол бирон онан. Оны сорына боллан турданы ойдан да улган кигел бит. Оны карага дибинде олок күл хага диен иди бәтин киниге терактыгы бар. Сорына боллан кине. Хөп. Хаппа, манты буну учай пото дибит. Хагар битин да җабы кабыт. Оны хагылы билебен да дибит. Онта кепсеп биттер. Оны сорына боллан соруй бит. Бу айымнены сорыян бит yok периоддылы. В этом году в театре появился симфонический оркестр. Во вновь открывшуюся вокально-хореографическую студию были приглашены хормейстер Попов, балетмейстер Владимиров Климов и выпускница Московской консерватории, пианистка, концертмейстер Полина Константиновна Розинская. Когда мы заехали во двор, вышел встречать Марк Николаевич. Как это вы приехали? Ни телеграммы никакой, ничего нет. Никто вас не встретил. Марк Николаевич стал целовать нас. От радости он не знал, как с нами разговаривать. Он говорит, а Полина кто Полина? Я говорю, я Полина. А Василий Петрович кто? Он говорит, это я. Хормейстер. Сегодня будете отдыхать, я вас возьму к себе домой. Дома уже готовят обед для вас, Полина Алексеевна. Ну вот. И так началась моя карьера. Я занималась отбором солиста. А там каждый актер, он и солист, И моя задача была поддержать Марка Николаевича, когда он выдвигал, это будет солист, это будет солист, это будет. Я говорю, Марк Николаевич, не торопитесь, дайте я еще их послушаю, их слух проверю, как будет, кто будет, когда будет. И как это будет выглядеть, я ведь ничего не знаю. Как они поют, тоже не знаю. В 1944 году наступил важнейший этап в развитии музыкальной культуры республики. Во многом стараниями Марка Николаевича Жиркова республики начинает работу первая в республике детская музыкально-хореографическая школа-интернат. В этом же году выпускников Якутской вокально-балетной студии, созданного на базе национального хора, Екатерину Захарову, Февронию Баишеву, Варвару Артемьеву, Анастасию Лыткину направили на обучение в Уральскую консерваторию имени Мусоргского. Через несколько лет студия была переорганизована в музыкально-художественно-хореографическое училище. Таким образом, Марк Николаевич укрепил дальнейший путь развития профессиональной музыки. Музыкальный исполнительский состав драматического театра достаточно созрел, чтобы начать самостоятельный путь. Так, по очередной инициативе Марка Жиркова появился Якутский музыкальный театр-студия. Встал вопрос о составлении репертуара, о его жанровом обогащении. Организаторский талант Марка Жиркова привел в Московский союз композиторов. Итак, за короткий срок 23 московских композитора создали ряд произведений на якутскую тематику в различных жанрах. Во время работы бригады началось творческое содружество Марка Жиркова с профессором Летинским. Первой совместной работой стала опера «Нюргун Ботур стремительный», написанная на основе драмы. Это была первая национальная опера.
Подготовка к премьере началась летом 1945 года, когда Марк Николаевич Жирков и профессор Московской консерватории имени Чайковского Генрих Литинский приступили к созданию музыки к будущей опере. Премьера первой национальной оперы состоялась 25 июня 1947 года. Основные партии в опере «Нюргенбатур» исполнили артисты драмы. В связи с реорганизацией театра опера «Нюргенбатур» вновь появилась на сцене только в 1954 году. Группа создателей оперы, режиссер Местников, автор либретто Дмитрий Сивцев Сорномоллон, композитор Генрих Литинский, художник Туралысов. Ведущие артисты театра продолжали работу по совершенствованию оперы. Драматический спектакль шел, он сопровождался музыкой. Вначале он сопровождался, как интермедий, или там пение не сопровождалось, да, там некоторые хоры сопровождались, и Жирков сам руководил этим коллективом, да. Потом уже начали сопровождаться уже пение, и там, конечно, нужно было, чтобы народный певец, который он не знает нотную грамоту, чтобы он пел, а оркестр, главное, чтобы он попал в тон, да. И там пиши, мол, ноты пиши, не пиши, он будет петь по-своему. Здесь оркестр как бы пел как поддержка, да. Потом вот, когда была написана опера, там уже было написано уже скрупулезно, какие ноты надо петь. И здесь опера и приобрела, и в то же время, можно сказать, потеряла. Следующим важным этапом в жизни оперы «Нюргенбатур» было решение о ее включении в программу вечеров якутской литературы и искусства в Москве в 1957 году, приуроченных к году 325-летия вхождения Якутии в состав российского государства. Московская декада якутских дней проходила с 10 по 17 декабря 1957 года. Среди многочисленной группы артистов и певцов, вылетевших в московскую декаду, были и дети. Это были дети театральных работников, актеров, а также воспитанники музыкальной школы-интерната. Они принимали участие в разных концертах, в том числе они принимали участие в постановке оперы «Нюргенбатур». Нюргенбатурга кеме туярма коны биле алра дойдуга идиге беге плакальчыцу ролуна нявып кыролар. Онда себебит костюмна колоран. Улахан жан быгар, по-моему, улахан ролуна нявып яны вынеспер. Ещё кострете. Кроме пения, дети участвовали во всех съемках, во всех репетициях оперы «Нюргенбатур». Вот. И вот эта опера «Лонхо Нюргенбатур», той постановки у меня прямо перед глазами, как здесь ставили, помню, конь такой большой, белый был, бутафорный, здесь, в Якутске. Народу много было, как Илья Перевалов пел, как Туярма пела. По-моему, Егорова пела. Анна, по-моему, да, Анна Егорова пела. Здоровенная сцена. Мы ходили, что-то носили, то ли латы какие-то, доспехи какие-то. Конечно, меч Нюргенбатура нам не доверяли, конечно, было тяжело. Что-то мы носили вместе с другими актерами взрослыми. Дни декады запомнились маленьким участникам на всю жизнь. Что они могли запомнить? Конечно, самые ярчайшие моменты, а также самых ярких актеров. Соғыянда құттадан даны, адамава күс-күскейданы, оңдырығар даны дірерген істеретіп, оны сөйті яркайды оңдыр ядан кіруған үніне қалдыға дейін.
Итинде валлана сорок баллары он юлларда бөһүләбите. Оны прямо будык аттак кирәлләр, оны хөддәк чүздек ыллылар әтә текеп бар. Решетников, Колесов Гаврилович. Ол оны хүддәй чөдік интеллигентен істемедім. Хүддәй чөдік бар бұта. Жүргін батыр выступлениеті кәнеттен мен соғайық көрбедім. По-моему, жондар әлбәк кейбіғылағы да зал толыру. Оны даже турандар құлопайдан сеңәрен, олғаны сеңәр біттереді. Вот у Сутаки пел Виктор Савинов, по-моему. По-моему, Виктор, Савинов был драматический актер. Подвижный такой. Интересно было, выразительно. Вот. И потом поехали в Москву. Но самое вот такое ошеломляющее, вот эти Юргун Батор, потом Юрин Улан, ездили на настоящих конях. Вот за кулисами стояли кони, там были специальные люди. Видимо, кони сильно не боялись людей. Народу за кулисами. И вот один был вороной такой конь, другой белый, я вот так хорошо помню. И на них, видимо, садились вот герои и проезжали. Я не знаю, их проводили или как, но это было здорово. На веревке между всеми мирами была натянута огненная веревка. На этой веревке огненной сражались Оту Сутаки и Нюргун Батор. И вот они как бились. Это было просто большая сцена. Как их подвешивали, я даже не знаю. Мы, так дети, вообще были, как будто это была сказка такая. Так быстро пролетела эта декада. Потом мы возвратились, стали опять обыкновенными людьми. Опера «Нюргун Батор», поставленная на сцене музыкального театра имени Станиславского и Немировича Данченко, вывела якутский театр в ряд лучших национальных театров страны. Второй совместной масштабной работой Жиркова и Литинского стала опера «Сыгайкырынастыр» на либретто Винокурова Чагалгана и Иоакима Избекова. В сюжете оперы борьба двух враждующих якутских кланов, история трагической любви воина Дагене Дугуя к красавице Сыгайкырынастыр. Опера не была своевременно оценена. По ряду причин ее не поставили на сцене театра. Постановка была осуществлена на русском языке в концертном исполнении силами солистов хора и оркестра Якутского радио 27 июня 1947 года. Клавир оперы «Сыгайкырынастыр». Эта опера шла только в 1947 году в радиопостановке. Она еще не ставилась. И клавир тоже существует только в рукописи. И в этом году этот клавир был подготовлен тоже в печати. Значит, я выступал как музыкальный редактор и занимался оцифрованием этого клавира. И вот я его тоже принес, чтобы наглядно показать. Значит, «Сыгайкырынастыр» опера состоит из 4 действий. Вот это только клавир, да. Помимо этого еще существует партитура, которую тоже, по идее, надлежит тоже оцифровать, чтобы можно было его издать. Но притом эта партитура написана для неполного состава оркестра. По идее, его надо наполнить недостающими инструментами, которые в современном у нас оркестре присутствуют, да, и тоже при надлежащем, надлежащей финансовой поддержке, его тоже надо, по идее, издать, и потом уже даже подумать о постановке
этой оперы. Спустя 2 дня, 29 июня того же года, перед зрителями Якутска предстал первый национальный балет. Балет «Полевой цветок» Сир-Семяра – очередной результат совместного труда Жиркова с Литинским. Основой сюжета послужила якутская сказка «Старушка Бейберикен». О работе над балетом Марк Николаевич пишет. Музыка первого якутского балета «Сир-Семяра» может быть условно разбита на 3 вида: музыку танцев, музыку иллюстративную и музыку драматических ситуаций. Общее для всей музыки балета то, что за очень немногими исключениями она целиком построена на якутском музыкальном фольклоре. Приемы и формы классического балета применены очень скупо. В основном весь он построен на народной якутской хореографии, записанной в большинстве от народного якутского певца, танцора Сергея Зверева. Вот первый якутский балет «Полевой цветок» Сир-Семяра, уже партитура была утеряна, хотя я, возможно, думаю, может в архивах еще покопаться, может они там находятся. Но во всяком случае театр в 2014 году пригласил меня, чтобы я восстановил этот балет. И мне пришлось в течение года по клавиру, клавир балета он есть, и по оставшимся оркестровым партиям, да, там партии тоже были не в полном составе, и из-за длительного хранения тоже тушь там немножко была стерта. Второй совместный балет «Алый платочек», посвященный событиям гражданской войны, при жизни Марка Николаевича не был поставлен. Его поставили лишь в 1967 году. Известно, что у Жиркова есть 2 оркестровые сюиты. И одна из них была обнаружена в архивах Национальной библиотеки. И оказалось, что это очень тоже большая фундаментальная работа. Называется «Балетные сцены Якутии», состоит из 9 частей. Общая протяженность звучания примерно 1 час 20 минут. Можно сказать, это целый балет, но там нет сюжета, объединяющего части, да? Каждая часть отдельно. Поэтому поэтому и называется балетные сцены. При определенном взгляде хореографа, да, можно его на этой музыке сделать какой-то хореографический спектакль. Да. Эта партитура тоже уже готова к изданию. И мы рассчитываем, что на юбилее 23 апреля 2 части будут исполнены филармонией Якутии, оркестром филармонии Якутии. Также, возможно, тоже симфонический оркестр филармонии Якутии осенью на фестивале, возможно, сделает презентацию и отдельный концерт в целом этого балета. Но я считаю, что балет очень привлекательный, звучащий. И это в некотором роде будет таким преподношением к такому событию, юбилею Жиркова. И отрадно, что хотя бы по прошествии долгих лет это балет, который долгие годы лежал, он будет озвучен. Марка Николаевича многие вспоминают как человека большого роста, с красивой сединой, от которого веет спокойствием и добротой. Как всякий театральный ребенок, я жила среди ярких личностей искусства, тех,
чьи имена составляют сегодня историю и музыкального, и драматического театров, ведь тогда театр был объединенным, вот музыкально-драматическим. И, конечно же, те, кого я знала, как дядю Гошу, там, скажем, или тетю Дуню, это были Георгий Михайлович Туралысов. Это энциклопедически образованный человек, который учился во Вкутымасе, видел спектакли Станиславского, Мейерхольда, Таирова. И вот, ну, а тетя Дуня, это Евдокия Константиновна Гоголева, это любовь нашего нимпадиста Ивановича Сафронова, жена, которая ушла от него, и вот которой он посвятил, очень ее любил, и посвятил ей стихи «Юнтол лугарем эльбестюри», это знаменитая песня Корнилова, в общем, потом вот до сих пор она звучит как нечто такое самое искреннее выражение потаенной и явной любви вот якутского мужчины. Это просто удивительно, такая она именно затаенная вся. И, конечно же, Марка Николаевича, я его встречала редко, все-таки он, видимо, занимался в хоре, он организовывал театр-студию, там, но вот он постоянно ходил, обходил все свои владения, то хор, то балет, то там, значит, солистами. Он сам занимался с хором долгое время до приезда Полины Константиновны с ее, значит, сокурсниками из Московской же консерватории Василием Поповым. И вот Марк Николаевич был такого огромного роста, что я его даже побаивалась. Я его побаивалась, потому что он каждый раз, все-таки я была, видимо, таким трехлетний ребенок с кудрявой головой, ну, свободно бегающий, без детского сада же мы росли. Он подходил, присаживался, ну, потом что-то о чем-то, видимо, разговаривал со мной, потом он брал меня на руки и поднимал высоко-высоко. И вот это аж в животе что-то такое щекотало, и сердце замирало. Но одно дело поднимать бесплотного такого трехлетнего ребенка, а мне уже стало 5 лет, и он просто проходил мимо меня, уже просто погладив по голове там, и все. Потому что я теперь по ним понимаю, если мне было 5 лет, то он умер, когда мне было 6 лет. А затем я встречалась уже в 61-м годах тогда, когда я уже училась в Москве в Центральной музыкальной школе при Московской консерватории, то я, конечно, заходила в постпредство наше. И однажды я увидела Марка Николаевича, ну, Эдикче, просто один в один. Я замерла, потому что, ну, думаю, или мне кажется, ну, он же живой, явно живой, я к нему сейчас могу подойти, и подошла к нему, и я хотела только сказать Марк Николаевич, он вдруг мне, там, он Дорощисцев, поспрет наш, говорит, вот, это брат Марка Николаевича, Сергей Николаевич, так похож. Но потом он встал и ростом-то ниже, значительно ниже, плотный такой красавец тоже был. А еще позднее я уже, когда организовался союз композиторов у нас, то недолгое время я была ответственным секретарем этого союза. И вот это был все-таки, оказывается, сейчас вот подумав, это был 1982 год, столетие Марка Николаевича Жиркова. И вот мне, как ответственному секретарю союза композиторов, было поручено установить надгробный памятник на его могиле вот, на городском кладбище. И вот я все это организовывала, этот подъемный кран, это, значит, и рабочих там, значит, ну, что делать, это такая работа. И во время вот этих, ну, перед установкой памятника, чтобы найти эту могилу, да, я вот ходила к его жене, вернее, вдове, Алексеевне Алексеевне, которая жила, помнится, она и кормила меня, такая добрая, и, значит, и жила она вместе с удивительной женщиной, такой, знаете, она была очень красивой даже в преклонные годы, с таким властным взглядом, прямой спиной Клавдии Андреевны Расторгуевой. И вот, конечно же, это поручение правительства было выполнено, и вот стоит до сих пор, конечно же, стоит и будет стоять вот эта огромная глыба мрамора, которая была заказана, черного мрамора, заказана Василием Афанасьевичем Босиковым, нашим одним из выдающихся деятелей нашей культуры.
который очень внимательно занимался вообще увековечиванием имен, относился к этому с большим тщанием и действительно выбрал прекрасный камень. И все это сделал с большой любовью и уважением к Марку Николаевичу. Мое участие было совсем небольшим, конечно же, самые последние только этапы. И вот мы потом, установив, сфотографировались там. Мажир көп те холхана битейден ки улманны фестиваль диреден 100 метр сүйрбе бес онна манук торос катабар. Метр сүйрбе бес Демион тонтах манук болхулу бар. Вот. Онан сыалла так бу чахчы ухун кебит. Ол делага да каны били кепсәм болы хаҗәдди. Трамвайга бир кил битен. Хакуалаттара ити үддүгөрә артист болары юрне хаҗәр олаттар оян кирендер ол Москвага хаҗаннар. Bu kaya böyle, kayada idi böyle ne var beş köy bükihini dört, uluğana bir odin hakiki tanrı baksan. Onu uluğan kihilerin uçak kihileri ergilleme böyle ne var beş köy bitim diye biliyor, hakalı. Yine diye biter bu olatlara saatanlar, Kıbrıs'tanlar, Abdustan. Mar Nikolaevich hep bitiyor taydırım. Bitbet kör beşir gidiyor sırıt takıt ne meyne hangar bapolum. John biliyor huva diye bitiyor. Марк Николаевич скончался 17 апреля 1951 года. Дело, начатое композитором, живет и развивается. Его произведения стали маяком для всего последующего поколения якутских композиторов и музыковедов. Он продолжает жить. Он продолжает жить каждой песней якутского народа, в каждом ее вдохновенном звуке. На этом наша видеотрансляция заканчивается. Но также вы с 12:00 можете подключиться на наш канал и посмотреть фильм «Тернистый путь к волшебным звукам» о Февронии Алексеевне Баишевой. С 14:00 мы покажем вам документальный фильм «Эпистолярный роман» о Февронии Баишевой и Германе Перельштейне. С 15:00 «Илибер эн Илингбар Курдук» о народном поэте Леониде Попове. И с 16:00 видеоэкспонат «Мечты в реальность» о Аизе Петровне Решетниковой. Оставайтесь на нашем канале.